Все чаще и чаще эпоху, в которую мы живем, называют космической эрой. За последние 70 лет был отправлен в космос первый искусственный спутник Земли. Человек побывал в открытом космосе и на Луне, а также были записаны реальные звуки космоса. Добро пожаловать на канал Парадокс, и сегодня вы услышите реальные звуки далеких космических объектов. Почти каждый знает, что звук в космосе не распространяется. Космос немой. Даже сильнейшие взрывы галактик в нем происходят в тишине. Удивительно, не правда ли? Но удивительно только для условий нашей планеты, на которой есть существа, способные воспринимать акустические колебания с помощью органов слуха. Звука в космосе не слышно, потому что там безвоздушная среда, а наши уши воспринимают колебания воздуха. Но есть еще электромагнитные волны, которые беспрепятственно распространяются в вакууме. Это рентгеновские и гамма-излучения, ультрафиолет, видимый свет, инфракрасное излучение и радиоволны. Вот как раз сверхдлинные радиоволны и сравнимы по частоте с частотами воздушных колебаний, слышимых нашим ухом. Так слышимый диапазон составляет от 20 до 20 тысяч Гц, а диапазон сверхдлинных волн от 3000 до 30 тысяч Гц. И есть еще дикомериометровые и гектомериометровые волны, которые по частоте также вписываются в звуковой диапазон. Непосредственно слышать такие электромагнитные волны мы не можем, так как наше ухо воспринимает только колебания воздушной среды. Но как любые радиоволны, их можно принять антенной и передать на обычный динамик. Впервые голос космоса был записан американским космическим аппаратом Voyager и после перевода в частоты, пропускаемой атмосферой Земли, принят специалистами НАСА. В дальнейшем в НАСА даже выпустили компакт-диск с космическими голосами, популярность которого превзошла все ожидания. Я предлагаю вам послушать звуки различных космических объектов, которые находятся в недосягаемых для человека уголках космоса. Начнем с единственной звезды нашей Солнечной системы – Солнца. Масса Солнца составляет 99,86% от суммарной массы всей Солнечной системы. Звук записан в космической солнечной обсерватории Сохо. Далее Нептун. 8-я и самая дальняя планета Солнечной системы. Масса Нептуна в 17 раз, а диаметр экватора в 3,9 раза больше земных. Нептун по составу близок к Урану. Иногда Нептун помещают в отдельную категорию ледяных гигантов. Его температура в верхних слоях атмосферы близка к минус 220 градусам по Цельсию. В атмосфере Нептуна бушуют самые сильные ветры среди планет Солнечной системы. По некоторым оценкам, их скорости могут достигать 2100 км в час. А сейчас мы переместимся на самую крупную планету Солнечной системы – Юпитер. Он классифицируется как газовый гигант и имеет массу 2,4 раза превышающую суммарную массу всех остальных планет Солнечной системы вместе взятых. Теперь мы покинем нашу Солнечную систему и послушаем пульсирующий источник космического электромагнитного излучения, а проще говоря, пульсар PRS B0329+54. Согласно доминирующей астрофизической модели, пульсары представляют собой вращающиеся нейтронные звезды с магнитным полем, которое наклонено к оси вращения, что вызывает модуляцию приходящего на Землю излучения. И, наконец, мы переместимся на 40 тысяч световых лет от Земли, в систему GRS 1915+105, где находится массивная черная дыра, которая содержит примерно 14 масс Солнца.